Такий кризовий центр стане місцем, де жінки, які постраждали внаслідок насильства в сім'ї, зможуть отримати допомогу та відчути себе у безпеці. Тому я однозначно виступаю за його створення. Сьогодні виник дуже серйозний питання. нужен ли нам кризисний центр? женщинами, детям, которым так трудно жить в своей собственной семье, которые бы могли на какое-то время уйти из семьи и восстановиться, восстановить, восстановить свои силы, свои мечты, свои желания. Им нужна помощь специалистов, психологов. Этим людям надо помочь, этим матерям и детям вывести из состояния угнетения добрая нормальность и счастливую жизнь. Центр просто необходим. Это не приходи, а необходимость. И я считаю, что кризисный центр необходим. Проблемы в семье возникают по разным причинам. Это может быть и быт, это может быть и нехватка денег, помещение нужно найти, где бы собирались желающие решить свои проблемы, рассказать друг другу, поделиться. В любом случае дети не должны страдать, не должны страдать ни женщины, ни мужчины, то есть в целом не должна страдать семья. Я считаю, что кризисный центр в Херсоне необходим. У всьому світі і в Україні, і в Херсонській області, на жаль, існує сумна статистика щодо жінок, які потерпають від насильства в сім'ї. відкриття вказаного центру дасть змогу в необхідну хвилину звернутися до цього закладу, де буде надана медична, соціальна реабілітаційна допомога. Він дасть змогу зберегти життя, соціальний статус жінки, матері. І дасть змогу в подальшому їй створити повноцінну сім'ю і в якій виховувати здорових дітей. А вважаю, що відкриття на території Херсонської області кризового центру для жінок, які потерпають від насильства, є дуже доцільним. Я Александр Мельник, актер Херсонского музыкально-драматического театра имени Николая Кулиша. И у меня просьба к нашим жителям нашего города. В Херсоне может открыться с вашей помощью кризисный центр для женщин, пострадавших от семейного насилия. Мужчины, не обижайте женщин, берегите их, потому что это любовь, доброта и благополучие.